апельсин. Мы будем делать тортик. Тут масло. Баночка. Груз и орешки. Так, якщо узнати, то тут надо как ток делать. Так, ну, не надо. Так, надо режу как. Ну сколько тут надо. Живая. Так, вот они, как режут, как много. Так. И орешки. Вот так вот масса. Так, газ. Масло в всю пачку.
і банки всунути. Так, вот тут маса. Так, масса. Тут много тут. Так, пленку. Вот тут такая масса. Красавчика масса. Тут запах, тут бомба. Это мой рецепт, личный мой. Моя тайна. Как открыть для всем торта. Тут вот масса.
И надо пиццу надо хранить. И можно кушать тортик. Ну, сколько там время? Так. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, можно кушать тортик. Все. Паста. Ой. Пять дней, фу, 5 часов держал. Ой, бомба. Може праздник Новый год, сильнее ждать Новый год 2082. Вкусно тут чай. Как сыр похож. Вкусно. Мешким нормально. Боже, скажи кому так. Купили пальчики, вкусного смак. Вкусно, покатаем.